Так, ребят, всех приветствую, всем салам алейкум. Машина приехала, короче, какой-то стук был, одним словом, начали мы уже разбирать, ну и знаем, какой стук там туда-сюда. Хозяин машины говорил, что где-то что-то троит, двоит там туда-сюда, и какой-то дым пошел, вот. Сейчас покажем, что и как тут произошло. Так, смотрите, видите, шатун вылетел, оторвался, так сказать. Это признак того, что масло голодания может из-за нее выйти шатун.